Всем привет, друзья! Сейчас я покажу самые крутые вещи с сайта AliExpress. Обязательно ставь лайк, если я тебя хоть чуточку удивил. А если вы поучаствуете в конкурсе, то сможете выиграть абсолютно любую вещь из этого выпуска. Поехали! У всех есть секреты. У кого-то большие, а у кого-то маленькие. И эти секреты нужно тщательно хранить. Почему бы не воспользоваться этой простой с виду деревянной шкатулкой? Все дело в ее хитрой конструкции. Шкатулка состоит из 3 частей. Все они плотно подогнаны друг к другу, так что, не зная секрета, никто никогда не откроет ее. Разве что не уронит ее нечаянно об пол пару раз. Как ее можно открыть, я расскажу в конце выпуска. Ох, как же меня заколебали эти шнурки. Они постоянно развязываются. Складывается такое ощущение, что они живут своей жизнью. Оказывается, уже давно существуют силиконовые шнурки в широкой цветовой гамме, и они продаются на AliExpress. Их можно комбинировать из разных цветов или использовать один, а также экспериментировать со способами шнуровки. Все зависит от вкуса. Они эластичны, поэтому можно, не расстегивая, снимать и надевать обувь. Устройство Licky Brush, что буквально означает «лижущая щетка». Кошки воспринимают людей как других больших кошек, но кошки вылизывают друг друга в ходе общения и установления прочных связей, а вот люди не делают свою часть работы. Теперь можно полизать своего кота, если очень хочется, и не заполучить полный рот волос. Предполагается, что пользователи должны засунуть устройство в свой рот, держать его зубами и, двигая головой, расчесывать своего питомца. Huawei Honor 10 – производительный смартфон с безрамочным дизайном. Аппарат получил необычные градиентные расцветки, которые эффектно смотрятся на свету. Крупный и вытянутый 5,84-дюймовый экран с соотношением сторон 19:9. 8-ядерный процессор работает на частоте до 2400 МГц. Количество оперативной памяти 6 ГБ. Производитель оснастил гаджет 64 гигабайтами или 128 гигабайтами встроенного хранилища без возможности установить карту памяти. Аппарат имеет в своем распоряжении двойную камеру с мощной вспышкой на тыльной части корпуса. Речь идет о цветном 16-мегапиксельном сенсоре, а также монохромном 24-мегапиксельном модуле. Это самый маленький дрон. Этот аппарат даже вместе со своим пультом управления легко помещается в кармане. О, черт. Сорян, не тот текст. Так, где он? А, вот. Эй, давай назад и по новой. Это Лего-грузовик. В комплекте более 2500 деталей, которые сначала необходимо собрать. А уже после можно управлять подвижным механизмом стрелы, поднимать и опускать кузов самосвала, выдвигать выносные опоры, чтобы повысить устойчивость модели, открывать и закрывать захват. А если интересно, как работает двигатель, можно наклонить вперед кабину и наблюдать за подвижными деталями. Его 6-цилиндровая система с движущимися поршнями выглядит и работает совсем как настоящая. Короче говоря, игрушка как развлечение и как тренажер пальцев для детей от 11 до, наверное, 111 лет. Солевое ружье – самый странный способ избавления от мух, который я когда-либо видел. Вместо того, чтобы бегать с мухобойкой за насекомыми, можно совершенно спокойно отправлять их в мир иной, сидя на стуле. First blood. Headshot. Monster kill. Counter-terrorists win. Это действительно весело. И что самое интересное, ружье не нуждается ни в батарейках, ни в подзарядке, ни в баллончиках со сжатым воздухом. Зарядил обычной солью и вперед на охоту. Кто не спрятался, я не виноват. Металлическая вата – это абразив, который состоит из тонких металлических проволок с острыми краями, которые собраны в лист. Она похожа чем-то на губку для мытья сковородок, только волокна в ней в 100 раз тоньше. Частенько из этой ваты делают огненное шоу. При ее горении выделяется множество искр, образующих настоящий огненный дождь. Это нереально круто. Удивительная вещь – крохотный револьвер с барабаном для патронов. В это сложно поверить, но в комплект также входят миниатюрные патроны для этого револьвера. И что тут удивительного, скажешь ты? Дело в том, что это не просто брелок. Это настоящее огнестрельное оружие калибра 2 мм, на которое не нужно разрешение. И оно реально стреляет. Я думаю, ценители оружия будут в восторге от такой игрушки. Магнитный конструктор с шариками и палочками.
Представляют собой наборы небольших магнитных палочек и немагнитных металлических шариков. Сборка моделей производится путем соединения палочек и шариков в объемные или плоские детали. Магнитное крепление легко создается, нужно всего лишь поднести палочку к шарику, и он сам образует прочное соединение. Разбираются собранные конструкции проще простого. Сила магнитного крепления деталей невысока, поэтому для разборки не потребуется много усилий. Этот аксессуар внешне похож на обычный провод, подключающийся к компьютеру или зарядному устройству. Но на самом деле он состоит из двух частей. Штекер micro-USB отсоединяется от самого шнура. Задняя площадка разъема оснащена магнитом, который имеет и окончание кабеля. В результате подключение провода к гаджету происходит моментально. Шнур будто бы притягивается к смартфону. Магнитный разъем отныне может иметь практически каждый смартфон. Если честно, у меня не хватает фантазии для того, чтобы придумать хотя бы название для подобной безделушки. А ведь автору этого устройства хватило не только фантазии, но и смелости все это реализовать. Назовем эту игрушку «Лифт для шариков». Благодаря специальной крутилке шарик снова и снова будет подниматься на начало трека до тех пор, пока вы сами не устанете ее крутить. Как по мне, это отличная убивалка времени. Ты помнишь шикарнейшее кинище «Назад в будущее 2»? Помнишь антигравитационный скейт? Мечта всей молодежи 90-х. Конечно, это не летающий скейтборд, но зато перемещаться он может где угодно, плюс выглядит и работает весьма впечатляюще. Фактически перед тобой старый добрый скейтборд, но электрический, да еще и с одним большим колесом, помещенным в центр доски вместо 4 по краям. Управление осуществляется с помощью наклонов доски вперед, назад или в стороны. Все легко и просто. Интерактивная модель ящерицы не позволит вам скучать. После увлекательного процесса сборки вы получите робота-ящерицу с повадками, как у настоящего животного. При возникновении опасности она раскрывает свой капюшон и открывает рот, чтобы напугать обидчика. Кроме того, она также мигает глазами. У ящерицы есть инфракрасный сенсор и 2 программы поведения – бегство и следование. В одном случае она будет панически убегать, а в обратном пытаться напугать вас. Хорошо, хоть не кусается. Если ты любишь прогулки на велосипеде или тем более передвигаешься на нем по городу, тебя наверняка заинтересует этот гаджет. Это зеркало заднего вида, которое крепится к руке велосипедиста с помощью повязки и позволяет видеть все, что происходит позади, не поворачивая головы. Закрепить его на предплечье – дело 10 секунд, а тряска практически полностью нивелируется. Думаю, что все, кому хоть раз доводилось варить макароны, пельмени или же кипятить молоко, поняли на собственном опыте, что подобные продукты нельзя оставлять на плите без присмотра, ведь они так и норовят выбежать из кастрюли и залить все кругом. У данной чудо-крышки есть секретное преимущество в виде специальной насадки с лепестками. Они поднимаются вверх под действием пара и кипящей жидкости, открывая отверстие на дне крышки. Пена будет пробираться наверх и при этом оставаться в самой крышке. Это гениальное устройство удаляет стебли и сердцевину клубники, оставляя после себя аккуратные отверстия. Для использования нажмите на зеленую кнопку в верхней части, чтобы открыть клешню нужного размера. Аккуратно введите ее в ягоду, отпустите кнопку, поверните и извлеките нож. Одним движением хвостики отделяются от плода. И без брызг. А в получившуюся выемку можно добавить сметану или сливки. Вкуснота! «Спаси пингвина» — это 3 занимательные игры в одном наборе. Для начала постройте игровое поле. Установите 4 ножки, поставьте пингвина в центр поля. С помощью молоточка выбейте любую льдину, чтобы начать игру. В процессе игроки по очереди крутят стрелку на рулетке и делают ход. Задача участников – вышибать молоточком льдину. Если после удара пингвин упал, то игрок проиграл. А держать победу будет не так-то просто. Для этого необходимо проявить смекалку и ловкость. Это самый маленький дрон. Этот аппарат даже вместе со своим пультом управления легко помещается в кармане. Главным назначением такого приспособления является развлечение. Больше ничего полезного оно делать не сможет. Максимум переноска на маленькую дистанцию по воздуху каких-то очень легких и небольших объектов. Но и тут все будет достаточно непросто. Этот аппарат способен выполнять трюки и летать в помещениях. Неплохо оттачивать на нем мастерство полетов в замкнутых пространствах или при наличии большого количества препятствий. Итак, возвращаемся к нашей шкатулке. Первое, что нужно сделать, вынуть маленькую полочку сбоку. После этого вы сможете вытащить небольшой элемент-крепеж, который удерживает основное отделение.
И только после этого вы получите доступ к основному отделению. Вот и все. И по традиции конкурс на любую вещь из выпуска. Условия стандартные: лайк, подписка, колокольчик и комментарий для того, чтобы я смог выбрать победителя. Как только видео соберет 20 тысяч лайков, в моей группе ВКонтакте появится пост с итогами конкурса. Всем удачи! На этом я заканчиваю. Не забудь посмотреть вот эти видео. Всем удачи и пока!